الحمد لله، الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور المعرفة والإيمان، وزين صدور المحبين بكشف أسرار القرآن، وروح أرواح التالين له بروائه أزهار القرآن، وغفر ذنوب المؤمنين ببركات القرآن، وستر عيوب المذنبين بإذن الله محكم القرآن. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي أنزل على حبيبه القرآن، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الذي نعته مكتوب في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أمة محمد عليه الصلاة والسلام، اعلموا أنكم لميتون، ثم إنكم يوم القيامة لتبعثون، وفي العرصات لتحضرون، وعن المعاصي لتسألون، ثم إنكم متفرقون، فريق في الجنة وفريق في السعير. قال تعالى: ويوم يحشر أعداء الله إلى النار فهم يوزعون، حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محترم جماعة المسلمين، محترم عزيز دين كارندشترمز، الله سبحانه وتعالى بو جمع كندر بزن مبارك ايلسن و قلا ديگن نمازدار بزن الله تعالى قبول قسن، Rabbimizning rahmatlarini dunyoviy va uxroviy baxt saodatlariga erishirga Alloh taolo nasib aylasin. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bir hadis sharifinda aytgan: ranjitilgan kishining badduosidan qo'rqigiz, chunki uning yolbaruvi Allohga erishu arasında hech bir parda yo'qdir deb bayan kıldı. Allah Subhanahu ve Taala güzel isimleri birisi adil. Demek adillikning muhimligine, turmuş sahna bizde muqaddes urun alıp turuna mundan büyük bir delil bolmaz. Malumdur ki ilahi adalet yaxşılık hem yamanlıkını birisi birisinden ayırıp her kimni yüzü layık bulgan şekilde
cennet huzuruna ya ise cehennemge kavuşturacaktır. Büyük Rabbimiz bu hakta Kur'an-ı Kerim'inde buyurar. Nahl surasında 90. ayeti kerimesinde اِنَّ اللّٰهَ يَعْمُرُ بِالْعَدْلِ وَالْإِحْسَانِ وَإِتَائِذِ الْقُرْبَى وَيَنْهَا عَنِ الْفَخْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِي يَعِدُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ Dürüstlükte Allah-u Teala adil bulurga, iyilikli bulurga, kardeşlerinizge yardımlı bulurga buyurdu. Yaman işlerini, hasetlikni ve bozuk amellerden tiydi. Belki siz Allah'a kaytırsız deyip o sizni nasihatledi. Çin bir Müslüman iş vazifesini başkarganda daimi revişte adillik sakçısı olarak dürüstlüknün yoğalmağına hiçbir kişinin zarar görmeğine sebepçi olarak deyiştir. Sevgili Peygamberimizin vafatından sonra devlet başlığı itip saylangan Hazreti Ebu Bekir radiyallahu anhu bir hutbesinde İslam'ın adillik hem tigizlikke bergen ehmiyetin şusu sözler bilen açıklıyor. Ey insanlar, künülleriniz hiç oylamaganda halifegiz buldum. Yakşı yoldan alıp barsam, mina yardım itigiz. Yalgışsam, adaşsam, düzetigiz. Her kişiye bir tigiz münasebette bulacakmın. Allah'a hem Resulüne itaat etken kibik, siz de mina itaat itigiz deyip nasihat bergen. Muhterem cemaatul muslimin, Allah subhanahu wa ta'ala'nın emirlerini ütep, Allah'a hayırlı bende bulup yaşa dualar kılıp, hem birbirimizge yardımcı bulup. Творцом установлено для человека пять периодов. Первый – жизнь в мире душ. Второй – в чреве матери. Третий – жизнь в этом мире. Четвертый – в могиле и в мире барзах. Пятый – жизнь после конца света и судного дня. Вера в судный день, Яум-ль-Кияма, занимает важное место среди столпов имана. В суре Аль-Кияма, воскресенье, Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит нам: «Ля уксиму би яуми Аль-Кияма». Нет, клянусь днем воскресенья. Эта сура начинается словом «ля», «нет», которое не использовано здесь как отрицательная частица. Она служит вступлением для привлечения внимания к последующим откровениям. И Всевышний Аллах Тааля говорит нам в этой книге мудрости: «Уаля уксиму бин нафси лавама». Клянусь душой попрекающей. Душа человека названа попрекающей из-за своей частой изменчивости, склонности к колебаниям и отсутствия приверженности к чему-либо одному. И Всевышний Аллах Тааля говорит: أَيَحْسَبُ الْإِنْسَانُ أَلَّا نَجْمَعَ عِظَامًا. Неужели человек полагает, что мы не соберем его костей? Всевышний ответил на слова неверного, который спросил. Это 36-я сура, 78-м аяте. Кто оживит кости, которые истлели? Из-за своего невежества и своей злобы он счел невероятной способность Аллаха воскресить его кости, которые представляют собой основу тела, но Аллах опроверг это и сказал: «Бала кадирина аля аннусавия банана». Конечно, мы способны восстановить даже кончики его пальцев или сделать его пальцы одинаковыми так, что он не сможет пользоваться ими, как прежде. «Бэль юриду л'инсану льявджура амама». Но человек желает и впредь совершать грехи. «Ясалю айяна яуму л'кияма». Он спрашивает, когда же наступит день воскресения. Как часто задавали эти
вопросы пророку Мухаммаду саллаллаху алейхи вассалям, который проповедовал и рассказывал об этом. Когда люди неверующие говорили, ну когда это настанет? Зачем ты, да, в других аятах Аллах говорит о этих людях, которые говорили ему, «Асатируль ауэлин», ну ты рассказываешь нам присказки или сказки тех, кто были до нас. Но Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит, «Фаида барикал басар», когда взор будет ошеломлен, «Вахасафал камар», луна затмится, «Ваджумия шамсу валь камар», а солнце и луна сойдутся. Вот эти аяты небольшие, которые Всевышний Аллах Субхану ва Тааля нам вещает о дне воскресения. День воскресения Яумуль Кияма. Когда он наступит, знает только Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Но человек разумный должен задавать себе вопрос, зачем же Всевышний говорит нам об этом? Да потому что он говорит, это час, который настанет для вас всех, независимо, кто мы были на этой земле. Независимо, кем мы были. Этот день настанет, и каждый из нас, мы знаем, что выйдем из могил. Не будет ни близких, ни родственников, ни знакомых. И этот день рано или поздно настанет. И Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит нам, чтобы мы приготовились к этому дню, когда душа будет нести ответственность только сама за себя. Этот день... трудный экзамен, имтихан для нас всех. Мы просим Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, чтобы Он оказал нам поддержку в этот трудный день, простил нам всем грехи и ввел нас в сады благочестия, сады рая. Этот день, возможно, мы увидим, день, когда предстанем перед Всевышним Аллаха Субхану ва Тааля. Иншаллах, придет время. Почему я говорю «возможно»? Для нас это кажется сейчас далеким. Когда это будет? Когда это настанет? Но, к сожалению, наше время пробегает слишком быстро. Если мы посмотрим, вот я родился, а вот мне уже 10, а вот мне 15, 20, 30, 40, 50 и так далее. Мы знаем, что Нух, алейхиссалям, прожил 1000 лет. И есть предание. Когда их спросили, Нух, алейхиссалям, сколько ты видел, ты увидел ли свою жизнь? И в исторических книжках пишут нам об этом, что он ответил, как будто я одну дверь открыл, зашел и быстро вышел из другой. 1000 лет. Дай Аллах, чтобы мы прожили хотя бы все 100 лет. Мы даже до этого не доходим. Поэтому это быстро случается. Точное время наступления конца света не указано ни в Коране, ни в хадисах. Известны лишь малые и большие признаки конца света. В Коране Всевышний Аллах Тааля говорит, 27 сура, 82 аяте. Послушайте внимательно этот аят и подумайте над ним. Кто знает, хорошо. А кто не знает, для того будут знания. Аллах Всевышний говорит, قَالَ تَعَالَى وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَ لَهُمْ دَبَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُقِنُونَ صدق الله العظيم. Когда будет вынесено решение против них, когда люди исчерпают все варианты выбора и неизменно укрепятся в своем безбожии, когда уже некому будет призывать к благому и удалять от скверного, аморального, мы, говорит Господь миров, выведем для них из земли ползучее животное, даббетуль ард, которое заговорит с ними о том, что люди так и не поверили в Божие знамение, не прониклись настоящей верой.
Ибн Кесир, комментируя данный аят, написал: «Это животное выйдет перед судным днем, когда нечестие распространится среди людей и когда они оставят выполнение повелений Аллаха». Что такое «даббатуль-арт»? «Даббатуль-арт» — это существо, которое принято считать одним из признаков конца света. Арабское слово «дабба», означающее «тихое и беззвучное передвижение», используется в отношении всех живых существ, живущих на земле. В досточтимом Коране это слово обозначает всех живых существ, живущих как на небесах, так и на земле. Исходя из предания о «даббатуль-арт», упоминаемых в сборниках Ибн Абу Шейбы, Термизи, Ибн Маджа и Ахмада, «даббатуль-арт» — это живое существо, не относящееся к человеческому роду, обладающееся огромным размером, покрытое шерстью и передвигающееся на четырех лапах. Как следует из контекста этих аятов, «даббатуль-арт» появится в то время, когда отрицание истины и веры достигнет крайних пределов среди людей. По мнению некоторых ученых, «даббатуль-арт» появится в то время, когда перестанет выполняться такая обязанность, как «амру биль маруф ва нахи аниль мункар», то есть понуждение хорошему и отстранение от запрещенного. И «даббатуль-арт» появится не единожды, а трижды. О том, где именно появится «даббатуль-арт», в хадисах не сказано. Некоторые ученые считали, что это произойдет в Мекке. Гора Ас-Сафа расколется, и «даббатуль-арт» выйдет из нее. Другие полагали, что она выйдет из мечети Аль-Куфа, а также есть мнение, что она выйдет из земли Ат-Таиф. Имам Аль-Хаким в своей книге «Аль-Мустадрак» передал рассказ Абу Туфайля, где говорится: «Мы сидели у Хузайфы, и я упомянул о «даббатуль-арт». И Хузайфа сказал, что оно появится три раза в некоторых долинах, а потом скроется. Потом оно будет появляться в некоторых селениях, и людей охватит страх. Потом оно снова скроется. А когда люди соберутся около самой великой и почтенной мечети, и мы тогда сказали: мечеть Аль-Харам, хотя он ее не назвал, вздыбится земля, и люди в ужасе будут разбегаться. И останется только группа верующих, которые скажут: ничто не спасет нас от того, что предопределено Аллахом». Относительно того, как выглядит «даббатуль-арт», нет достоверных хадисов пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Однако есть высказывание некоторых сподвижников. Абу Хурайра, радиаллаху анху, говорил: «Это существо будет разноцветным, а между ее рогами будет достаточно места, чтобы там уселся человек». Братья и сестры в исламе, давайте же сделаем так, чтобы «даббатуль-арт» вышел чуть позже, чем полагается. А для того, чтобы это случилось, людям надо понять, пороки, которые мы совершаем, которые запрещено Всевышним Аллаху Субхану ва Тааля, мы приближаем сами же конец судного дня. Если посмотреть на мир, к сожалению, сейчас нельзя сказать, что мир более-менее относительно близок к своему Создателю. Мы видим, что иногда, порою, люди поднимают свои пороки до высоких мест и считают это правильным, или так называемую свободу выбора. Но Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не зря не спосылал своих пророков, которые очертывали для нас, для людей, границы, через которые выходить нельзя. Если мы возьмем Коран, мы посмотрим, что многие народы были уничтожены лишь потому, что они не следовали заветам своих пророков. Вспомните Лута, алейхиссалям. Лут, алейхиссалям, который пришел к своему народу
и говорил, что жить неправильно, когда Аллах Та'аля очертал границы, и когда Аллах Субхану ва Та'аля обязал мужчину жить с женщиной, а женщину с мужчиной, и когда люди стали переходить границы дозволенного, что стало с этим народом? Мы знаем, Аллах Та'аля уничтожил это селение. И сейчас на этом месте находится Мертвое море, говорят ученые. Хотим ли мы таких потрясений? Хотим ли мы этого? Конечно же, вся наша судьба зависит от Всевышнего Аллаха Субхану ва Та'аля. Но ученые говорят, что у человека есть частичный выбор. Частичный выбор – выбирать, что плохое, а что хорошее. Да, мы люди, мы ошибаемся, но есть периоды, в которые мы должны вернуться к своему Создателю, попросить Его прощения и вспомнить о том, что эта жизнь рано или поздно пройдет. Хорошо она пройдет или плохо, все равно она пройдет. И каждый из нас вернется к Аллаху Субхану ва Та'аля. Каждый из нас будет держать ответ перед Всевышним Аллахом Субхану ва Та'аля. Трудное время нас ждет. Трудные времена нас еще ждут. Некоторые начинают говорить, зачем об этом рассказывать? Так становится неприятно, так как будто... Но это наша действительность. Это есть на самом деле. И Всевышний Аллах Та'аля, предупреждая нас, говорит об этом. Поэтому Аллах не спосылал и пророков, и откровения, книги, чтобы люди не говорили, а мы не слышали, а мы не знали. Ведь ты, Всевышний Аллах, не спасал нам, никого не спосылал, никто к нам не пришел с этой ясным рассказом. В день воскресения мы просим Всевышнего Аллаха Субхану ва Та'аля, пусть Аллах Та'аля окажет нам сам поддержку. День, чтобы отчета прошел для нас всех легко. О Всевышний Аллах Та'аля, ты слышащий, ты видящий и знающий. О Всевышний Аллах Та'аля, прости нам всем грехи, направь нас по пути истины, по пути тому, которому ты очертил. О Всевышний Аллах Та'аля, и когда мы вернемся к тебе, веди нас в сады благочестия, собирая. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء. الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وصام اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من قعد وقام صل وسلم عليه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين واخذل من خذل الدين عباد الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم الحي القيوم يذكركم واشكروه يزد لكم واستغفروه يغفر لكم ولذكر الله تعالى أكبر لو كنتم تعلمون وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذو الجلال والإكرام اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك برحمتك أرحم الراحمين تقبل الله
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير إلهي آمين اللهم الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم
الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. Rabbimiz Allah Haq Subhanahu wa Taala hazır qısaatda işitilmiş, okulmuş Qur'an-ı Kerimini qabullardan qıl. Hasil bolğan əcr savabların peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu alayhi ve sellemnin həm əhli beyti və sahabe-i kiramlarının ruhlarına eriştirib ruhlarını şad elə. Həm Rabbimiz Allah Taala bizdən dua ümid etkən ahirətə köçkən cəmiə mümin müminə və müslim müslimə qardaşlarımızın ruhlarına eriştir ruhlarını şad elə. Həm bağışlı biz Rabbimiz Allah Taala Tayyib Bilal oğlunun ruhuna hafizə Ahmet Can kızının ruhlarına eriştir. Tevhid Ahmet Can kızının ruhlarına eriştir. Nadir Fatih oğlu hem cemi marhumlarımızın isimleri aytılgan hem ata babalarımızın hem aytılmagan ata babalarımızın ruhlarına eriştir. Ruhların şad kıl, yatkan urunları nur kıl, ilahi özünün rahmetlerine erişip cennetlerine kirirgen nasip eyle. Rabbimiz Allah-u Teala özünden yardım süremiz şu Cuma günlerimizin ilahi kılgan ibadetlerimizin kabul eyle. Hem Rabbimiz Allah'a ta dualarımızın kaytarma dualarımızın kabul eyle. Hem Rabbimiz Allah'a ta üzlerimizge, ailelerimizge sağlık selametliğim nasip eyle. Hem de Ebu Bekir Seyyid'e, Ramile Nadir kızlarına, Amine'ge Rabbimiz Allah'a ta'la. Hem de Felix'ge Rabbimiz Allah'a ta'la. Kerime, Galiullah kızı, Galimcan, Hasancan oğluna, hem Aysa Sabir oğluna, Feniye Aypa, hem bütün Allah Teala hammalarımızga hammalarımızga sağlık selametlikni nasip eyle, şifalarını nasip eyle. İlahi Rabbim Allah Teala kılgan ibadetlerimizni kabul eyle. Üzünni huzuruna kıyamet günde baskan vakitlerimizde cevaplarımızni yengil berip Rabbimiz cevaplarımızda Rabbim Allah dinim İslam kitabım Kur'an peygamberim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem deyip cevap berip cennetlerine kirirgen nasip eyle. Rabbim Allah Teala üzlerimizge ailelerimizge, balalarımızge tevfik istikametlerine nasip eyle. Rabbim Allah-u Teala balalarımızın küngüllerine iman nurun salıp, Müslüman bulup yaşayıp, maçitlerimizge yürüp, Rabbim Allah-u Teala öz dinleri bilen yaşarge, hem İslam dini bilen yaşarge nasip eyle. Kılgan ibadetlerimizni kabul eyle, dünyavi ve uhravi bakıt saadetlerine erişirge cümlelerimizge nasip eyle. İlahi amin. Allah-u Ekber. Allah-u Teala kabul eylesin ilahi.